Привет, с вами Антон. Сегодня мы будем играть в Cats и Tank World of Tanks Blitz. Ну, хотя нет, только в Cats. Просто невозможно все делать так и сяк. Да, почти все знают эту игру. Но, как называют? Типа, популярна свой. Мне уже надоели такие. Сейчас. На третьем месте. Этого легко. Кстати, победить. Тоже. Легко будет. Здесь он делает. Это. О, 9. Извините. Мне WhatsApp пришел. Вот это самое прикольное было. И всего, что 8 побед. Это 10-е. Я хочу, это не 10. А вот это 10-е. Как победить вот этих 4, я не знаю. Надо хоть это. Я в десятке сильнейших, да, в десятке. Мы вместе. Смотрим. Лучшие игроки. Вау, 24 уровень. Давай посмотрим. Понятно, с первого раза. Ну, у него больше. Я в деревянной лиге пока что. В деревянной лиге я... Так, посмотрим у нас. Сейчас смотрим. Деревянная лига. Ну, она, как вам сказать, не зашла. Вот. Ну, она уже скачала ее. Настя. Вот как вот это вот видеть. Это их. Не знаю, что надо применить. Мою силу. Сейчас пойду гулять. Только 7. Это прикольненько. 20 там.
Ладно, попробуем вот так. Ну надо же как-то его победить. Ай, ё-моё. Вспомнил же. Ща установлю. Такая маленькая машинка не подойдет. Нам нужна машина посильнее. Реально. Такая машина. Это раз. Теперь берем. Это раз. Это в 33. Берем. И у меня 9. У этого 7. В чем разница? У этой 5. И потом делаем вот так. 2 дрельки. Посмотрим, на что годится 2 дрели. Вот я хочу вот этого победить тебе. Ну чё, первый? Готов? О! 2 дрели, ё-моё, 2 дрели. Это же мощь. Вот этого папу. Вот для папы. Сейчас. Вместо вот этой. Сейчас возьмем. Сколько? Ладно. Нет. 18. Скажи, что 12 пила. Смотрели пила. И пила. Папу лови. Сам не умри. Ладно, папа. Мы к тебе еще вернемся. Чтобы мне перейти, надо 14 раз победить. Без наклей. Нет, это 35. Где? Это какая у вас? Все, сдрелю. Блин, не быстро. Ладно, ну-ка, быстро будет. Вот он был сильнее. У него была выше броня. Я его победил. Охренеть. Ну хоть железо, кстати, можно выиграть. Да. Просто 2 дрели. Быстро. Тоже быстро. Это тоже быстро разнесли. Это мы сейчас быстро разнесем. Да.
И это то. А вот это самое прикольное сейчас будет. Смотрите. Опа! Пока, чувак. Умирай. Вот это он счастлив. Ничего. Так, у нас уже 8 побед. Ух, да. Вот да. 10 побед, это же не... 3, еще раз. Опять 10 побед. Ладно, ребят, на этом все. Всем до свидульки. Болейте за меня, кричите на меня. Все равно мы вернемся. Всем до свидания. Всем пока.